Претензии кошек. Сколько раз говорить вам, что мне китикет, и не нуждаюсь я в ваших объедках, в шкурках от колбасы и огрызках котлет. Отдавайте вы их своим деткам. Ваши детки мусолят еду за столом и бросают нам то, что не нужно. Развели б, что ли, мыши, чтоб были потом аргументы хвалить нас за службу. Китикет, китикет, это вам не скелет от вчерашнего в супе цыпленка, и не желтый, что цвета поноса омлет. Закормили вы им уж ребенка. Китикет, кошек мира всех наций мечта, и дворовых, и что на диване, и к чему вам с едою для нас маята? Сами ешьте дерьмо, что в солями, ну, а хлеб застряет в наших тонких зубах, и к тому ж это несовременно. Китикет, китикет, будь у вас на устах, он полезен, и вкус в нем отменный.